Всем привет! Раннее субботнее утро. Поездка за грибами. Вот что сегодня будет, покажем дальше. Вот такой вот туман здесь. Чуть выше поднялись. Сейчас как в сказке. Вот мы прибыли на место дислокации. Сейчас пойдем на разведку. Вот такой туман еще стоит. Утро прекрасное. Не жарко. 15 градусов всего. Вот такое место здесь. Ну все, пошли на разведку. Началась, так сказать, тихая охота. Ага, уже есть один. Буквально в 10 метрах. Это вот посадки здесь такие. Вот мы здесь частенько собираем маслята. Ну вот сейчас посмотрим. Так, первый червивый. Ну раз они есть, значит они будут еще. Вот еще есть. Так, грусть нашли. У тебя мешочек. Хорошо, под грусть будем мешочки собирать. Мешочек. Вот грусть. Вот. Вон рядом бугорок еще один. Сейчас, минуточку. Вот такой вот масленок. Но он оказался червивым. Также вот этот вот грусть. Он тоже оказался червивым. Вот такие червячки здесь. Ну что, пойдем дальше. Вот такие вот бугорки. И вот они, груздочки. Вот они. Вот он один груздочек. И вот здесь вот должен быть второй. Нет, его нету здесь. Ну-ка здесь проверим его. Тоже червивый. Но после дождей прошло уже неделя. Стояла жара. Вот вследствие грибочки уже стали черветь. Так, а вот мухоморы. Стоят, но они какие-то оранжевые. Вот мухоморы. На пути встречается много шиповника. Вот он уже почти перезрел. Вот. В этом году очень много шиповника, кстати. Так, а вот грузди, семейка груздей. Вот. Дальше. Тут же вот бугорок. Будем проверять теперь. Так, ну вот продолжается наша прогулка по лесу. Вот мы с одних посадок, здесь сосновые посадки, переходим в посадки березовые. Что тут у нас будет? Сейчас посмотрим. Опа! И вот мы видим, вот они подберезовики сразу же нас встречают. 2 штучки. Ну что ж, я думаю, мы сегодня должны что-то собрать. Во всяком случае, на картошечку жареную с грибочками хватит нам. Ну что, друзья, наша прогулка по сбору грибов увенчалась, так скажем, ну, на 3, я так оценю ее. Есть немножко маслят, есть подберезовики. Вот, ну, пожарить хватит, конечно. Вот, много очень грибов червивых, очень много. И много груздей очень много, но все червивые. Так что вот такая вот у нас сегодня прогулочка. Вот такой вот, как бы, заряд энергии мы получили, прогулявшись по лесу. Свежий воздух. Здорово все. Ну все, всем пока. До новых встреч. Всем здоровья. Всех благ. Всего хорошего. О, так внизу пакет лежит, деловой. Обманщик. Жена разоблачила меня. Для объема я положил вниз пакет.